больше всего мы переживаем по поводу предстоящих предвыборной кампании. У нас, и, общаясь с населением, и имеется информация о том, что те же самые методы, те же, те же самые тактика вот этих провокаций, возможно, будет использована и применена именно по, на выборах во время охраны общественного порядка. Хотелось бы этого в первую очередь избежать, к этому быть готовым и в первую очередь призвать специалистов, экспертов для того, чтобы этого не произошло, для того, чтобы не дать возможности, дать повода столкнуть в очередной раз милицию и гражданское население. Для этого, я думаю, что использовать надо максимально и... Институт общественных формирований и активных граждан, которые, я считаю, должны участвовать в этом процессе совместно с органами внутренних дел по охране общественного порядка. Мы не собираемся не ограничивать, не ограждать доступа к работе, к организации, несения службы по охране общественного порядка в данных случаях. Наоборот, открыты в этом плане.